Стандартные критерии, которые я оцениваю, когда диагностирую ребенка в школе, помимо нейропсихологического классического обследования. Я обязательно оцениваю физическое развитие ребенка, а именно спрашиваю, сколько зубов уже выпало на данный момент. Также прошу ребенка постоять на одной ноге с закрытыми и открытыми глазами, засекая время. Прошу попрыгать на каждой из ног, играю с ребенком в мяч, смотрю, как он кидает и как он ловит. Я смотрю, как ребенок рисует животных и людей. Обязательно спрашиваю его, часто ли у него болит голова, часто ли у него болит живот, как он воспринимает эмоции, может ли он воспринимать эмоциональные ситуации. Также спрашиваю его любимых героев, какие сказки он знает, какие он профессии знает. Еще больше о развитии ребенка в моем канале, а также диагностики, полезные эфиры с коллегами, запись на занятия.